Пацаны, всем привет! Это новый ролик касаемо ремонта Honda своими руками. В этот раз мы будем чинить вентилятор печки, а именно его менять. В этом автомобиле вентилятор печки ходит очень долго. Вот 22 года в моем случае он проходил. И когда я его разобрал, у него не щетки стерлись, а стерся якорь от щеток. То есть представьте, какое качество было, да, что щетки сожрали якорь за 22 года. И встал вопрос, а что ж поставить, а где же взять? Я посмотрел контрактные запчасти, контрактные вентиляторы, которые вот бэушные продаются. У них ценник там 2500, 3000, 1500. Но опять-таки, зачем ставить бэушный, который будет таким же, и через год я опять его закажу, когда можно поставить новый? И что вы думаете? Откуда же взять новый? И чтобы он был недорогой? А все просто. Лада Приора. В этом автомобиле стоит вентилятор стандарта, такого же стандарта, как и у Приоры. Непонятно, кто у кого позаимствовал идею в дизайне, в разработке, но я могу предположить, так как Лада Приора и Лада Десятка вышли позже, чем Honda, скорее всего, наши, как всегда, позаимствовали идею у них, у Honda. Ну, не только у Honda, у Toyota, у японцев, в общем. Потому что такие вентиляторы стоят не только в Honda, не только в Приоре, а еще есть Toyota, Mazda, в общем, ряд машин, Nissan. Есть общий стандарт. Поэтому сейчас я вам покажу этот вентилятор, покажу, в общем, что нужно сделать, чтобы его туда поставить. И мы его будем ставить. Старый вентилятор я вам не покажу, потому что я его выкинул еще зимой. Там стоит сейчас бэушный с десятки вентилятор, который скрипит, трещит. Ну, я думал, поезжу уже зиму, откатаюсь и потом на лето поставлю новый, чтобы с кондиционером ездить в тишине. Вот я купил новый вентилятор, вентилятор лузаровский. Есть АвтоВАЗ, есть Лузар. Вот Лузар стоит 1700 рублей, АвтоВАЗ стоит 1500 рублей. Внешне они в принципе не отличаются, они одинаковые. Но есть существенное отличие, которое вот непосредственно для меня очень важно. Так как этот вентилятор установлен в салоне под бардачком, то мы слышим, как щетки ходят по якорю. Якорь же он не идеально гладкий, у него есть ламельки, такие дорожки. И когда щетки перескакивают с ламелек, они издают такой, как щелчки, легкие щелчки. Так как Honda машина тихая, у нее очень хорошая шумоизоляция, эти щелчки слышно через дефлекторы на малых оборотах. На высоких оборотах-то вентилятора их не слышно. И нужно было подобрать вентилятор такой, чтобы было слышно их минимум. Ну, чтобы вообще как бы, ну, чтобы было тихо-тихо. И вот из этих двух, лузаровский и АвтоВАЗовский, я выбрал лузаровский, потому что он потише. Он немного поприятнее. А АвтоВАЗовский трещит весь как, в общем, ну вы поняли, АвтоВАЗ. Что нужно сделать? Значит, просто откусываем стандартную фишку, которая идет с вентилятором, и припаиваем туда разъем от родного вентилятора, хондовский. Вот коннектор идет с проводки. Значит, крепится эта вся история на 3 болта. Не нужно ничего разбирать, то есть там снимаем вот такой кожух. Это типа шумоизоляционный кожух, чтобы не слышать как раз таки звук щеток. Вот снимаем его, откручиваем винты вот эти и ставим новый. И одеваем этот кожух. Сюда одевается трубка, ну, насколько я понял, которая разрежение внутри, которая, ну, как сказать, в общем, внутри создается разрежение, и через это отверстие это разрежение вытягивается в печку туда. Ну и, наверное, пыль от щеток тоже, она идет туда, когда щетки стираются. Так что сейчас я пойду за инструментом, сниму старый вентилятор, поставлю новый и послушаем, как он будет работать. Вот так вот установленный вентилятор. Вот такие вот болты. 2 здесь, с этой стороны, и один вот там, за вентилятором.
Вот эта трубка. Если вам видно, не видно. Просто неудобно снимать здесь. Она уходит в печку. Вот. Вон там уже стоит ценник. 1000 рублей убитый. Когда вы его выкрутили, нужно снять вот эту половинку пластмассовую, потому что он упирается вот в это крепление. И вот здесь он тоже упирается. То есть его как бы не снять. Снимается она легко. Тут все на клипсах. Подрываем вот этот порог. Вот так вот скидываем его. И отщелкиваем эту половинку. После чего у нас есть доступ к вентилятору. Вот. Вот такой же, по сути. И ставим новый. Да, еще нужно вот такую резинку одеть вот сюда, чтобы он плотно прилегал. Потому что на некоторых вентиляторах ее с завода не ложат. Вот ее здесь нет, видите, просто резинки вот эти вот, куда болты вставляют. Поэтому снимаем со старого, если он есть, и одеваем на новый. Вентилятор установил, и смотрите, что я сделал. Я обклеил мотор шумкой, чтобы меньше всяких звуков щеток доносилось в салон. Все-таки он не оригинальный, и какой-никакой треск все равно присутствует. Поэтому взял шумку, просто обклеил мотор. Должно помочь. Вот такая вот шумка. Она как типа поролона, мягкая. Вот. Вот такие доработки, можно сказать. Все, вентилятор стоит. Вентилятор работает. Сейчас спрячу провод, чтобы он вот так не болтался. И буду проверять. Ну что ж, давайте послушаем, как он работает. Ну, небольшой треск есть, но все же лучше, чем на старом вентиляторе. В принципе, терпимо. Даже, я бы сказал, очень хорошо. Добавим. Но дует вообще хорошо. То есть на расстоянии, наверное, я не знаю, ну метр добивает прям. Ну, в движении его вообще, в принципе, не слышно. То есть вот щетки в движении не будет слышно на заведенном двигателе. Это если сидеть, прислушиваться. Цена вопроса 1700 рублей. И вы получаете рабочий новый вентилятор, который работает ничуть не хуже, чем оригинальный хондовский. Поэтому, ребят, пользуйтесь моими лайфхаками, моими советами. Они иногда бывают полезными. Всем спасибо за просмотр. Понравилось, ставь лайк. Не понравилось, ставь дизлайк. Пиши комментарий. Всем пока.